Привет всем. Сегодня у нас 5-й день утра. И вот сегодня я себя ужасно чувствую. Ночью поднялась температура. И сильный кашель и боль в груди. Сегодня прям состояние ужасное, прям очень слабости, нет аппетита. Сейчас принесли завтрак, а я не хочется вообще ничего кушать. Давление вроде нормальное, кислород, все вроде ничего, но вот эта боль в груди, это вообще... Ребят, поделитесь, как у вас проходил корона, если кто-то болел из вас, как восстанавливались, что делали. Буду очень вам признательна, потому что каждый день новость, каждый день какие-то непонятные то туда, то сюда. Хочется тоже послушать людей, которые перенесли это. Но в целом у моих детей это длилось где-то 12 дней, потому что они заболели раньше. У меня сегодня 5-й день. Сказала врачу о своем самочувствии, что мне плохо, что напрочь просто ушел аппетит, я не хочу. Хочется просто лежать и, соответственно, когда ты кашляешь, очень сильно болит в груди. В общем, ребят, всем здоровья. И если кто-то переболел, поделитесь своим опытом. Спасибо заранее.